Так, все, с гидроизоляцией определились. Вот гидроизоляция, которую мы сейчас будем брать и с ней будем работать. Потому что есть здесь бюджетная гидроизоляция. Вот смотрите, 7 евро стоит вот эта гидроизоляция, а это стоит 18 евро гидроизоляция. С такой мы работали, в принципе, вроде ничего, но когда подсыхает, она начинает немножко отходить. А вот с этой, она более вязкая и как хватает ее лучше. То есть лучше переплатить, но сделать качественно. Выбор очень большой, ребята. Надо делать по технологиям. Все, всем добра.